Спасибо, девчоночки. Молодцы, эльфы. Соберите конфеточки, а я пока вам песню спою. Как вы думаете, на каком языке я ее буду петь? На украинском, да? э, ты же ну, Ну-ка, ну кто знает? Ты же меня подвела, ты же меня молодого с ума свела. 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 Молодцы! Конечно же, это Украина. Что у нас на Украине? Давайте вспомним. Кто знает? Да. Сало. Да? Да. Что его пробовать? Сало как сало. Знаете, да, такой анекдот? Шквар. Конечно. А я вот на, наоборот, вот, знаете, вот люблю, ну, по мне видно, да? Вареники с Помните, да? Вареники близ диканьки, да, фильм такой типа, был, Воронки сами летели в рот. Но это вот я обожаю на Новый год. И, конечно же, галушки, галушки, да? Халя, галушечки с отвары с отцом, да? Итак, да, мои хорошие, сейчас на сцену я клычу харну девчину Анну. всех приглашаю, где у нас много масок, где у нас много шуток, и где никто никого не узнает. На карнавале, на карнавале, конечно же, конечно же, у нас сейчас самый настоящий бразильский карнавал. Встречайте группу Дэнс